28 июля 2023 год, афоризм дня на сегодня будет такой. Жадность таможенников переходит все границы. Отметил я 18 августа 2010 далекого года. Жадность таможенников переходит все границы. Про жадность у меня мало афоризмов. Сейчас пытаюсь вспомнить, что там еще есть. Очень жадно ем, даже в ботинках что-то чавкает. Очень жадно ем, даже в ботинках что-то чавкает. Ну, в принципе, таможенников... А, про жадность еще. Клятву Гиппократу теперь приносят Гермесу. Медицина стала настолько бесплатной, что на пожелание «будьте здоровы» приходится отвечать не за что. Это же, наверное, больше про медицину, чем про жадность. Это пока не синонимы.